Всем привет! Ну что, в Якутске наступила зима, по сути дела. Температура уже под минус 20. Хорошо так подморозило сегодня. Ну, сами видите, да? Обстановочку. Прохладненько уже. В городе, в принципе, сегодня было даже немножко пасмурно. Солнце где-то там было за облаками. Но вечер, в принципе, хороший. Вечер хороший. Люди, мы видим, идут с работы, кто-то с учебы. Здесь, кстати, это улица Пояркова. Сделали плиточку. По новой выложили, но ее уже тут занесло. Сами видите, снег, лед тут уже утоптанный, поэтому не видно. Но ее переложили, другую положили. В общем, это хорошо. Смотрите, вот ездят у нас велосипедисты, но они практически всю зиму ездят, в любой мороз. Так, ну, автомобилей, я смотрю, вот в связи с морозом стало меньше, причем значительно меньше. То есть у людей и машины, соответственно, у которых стоят на улице, которые без гаражей теплых, без вот этих натаж, они, естественно, позамерзали. Многие просто поставили уже машины свои на прикол до весны, кому особо не надо ездить в зимнее время. В летнее время-то автомобиль более активно используется, а зимой это только уже по нужде, потому что проблематично, конечно, заводить в мороз. Там надо, чтобы в однотаже или в теплом гараже стоял транспорт. Так, переходим. Там дорогу довольно сильно уже подморозило. Здесь смотрим, чистят немножко тротуар. Это хорошо. Поскольку у меня, значит, смартфон, и хожу я вот, у нас уже мороз такой сильный, что-то колотит там. Приходится быстро снимать и прятать телефон в карман, чтобы он не остыл. Соответственно, и тут тоже, смотрите, почищено все от льда, снега. Зайдем вот тут в магазин мороженого. Вот здесь вот он стоит, и тут мороженое по самым оптимальным ценам. Называется он Сластена. Здесь продают якутское эскимо. Мороженое продается. 2 рубля, это 500 грамм, да? 256. Так, еще такое есть. Так, вот это по 155 остается. Так, это сколько? 240 грамм. Понятно. Так что вот, пожалуйста, цены я тут слушаю. Заходите в магазин Сластена. Вот он здесь по улице. Это у нас улица Курашова. Ну тут, по-моему, сами увидите, цены такие невысокие на мороженое, в отличие от других
магазинов. Там уже дороже. Как бы этот завод, этот магазин от завода работает. Смотрите, тут паб-ресторан «Кабан» на Саксе. Вот он, «Кабан». Что приходите сюда. Сакс, кто любит послушать. Здесь же есть вот рядом китайский ресторан «Пекинская утка», суши-бар, Тагава. Ну и здесь остановочка. Можно уехать отсюда. Вот что-то, видать, был недавно автобус. Людей нету. Кстати, вот здесь вот плитка очень скользкая. Вот эта плитка здесь. Когда наступаешь, вот она просто присыпана. Можно элементарно подскользнуться. Поэтому приходится осторожно идти. Вот что-то чистят здесь. Видно, здесь открыли шаурма, где ВОЗ. Странно, вот здесь почему-то постоянно были голуби, хлеб скидан. Они вот с этого дома летали. И сейчас их нету. Их тут люди подкармливали крупой. Все, а жили они где-то вот здесь вот. И вообще ни одного. Чисто. Чистота. Куда-то их увезли, что ли. Куда-то, короче, голуби пропали. Смотрите, какая улица Свердлова стала. Не узнать. Красота, небоскребы сплошные. Видали, да? Ну, а по Лермонтова тут, смотрите, у нас переходит тут такое. Вот тут еще дома вот эти вот присутствуют. Старенькие. Сейчас вам покажу. Ноу-хау по-якутски. Смотрите, надо, чтобы холодильник был, знаете, где не дома, а вот, видали, да? У людей холодильник просто за окно. Вот так вот. Открывают и ложат туда еду. Так, ну проходим дальше. Чувствую я, что надо обувь другой подошвой одевать. Это у меня скользит. Надо с хорошими протекторами, такими рельефными, чтобы не скользило. А то по плитке ходишь и скользит. Ну что, и все. Вот перекресток улицы Дзержинского и Лермонтова. Ладно, будем прощаться. Всем пока. Ставьте лайк.